Справжніх чоловіків ми святкуємо разом з вами 23 лютого. Тож, чоловіки, ми вас сердечно вітаємо і запрошуємо на гарячу та веселу вечірку. Програма «Вечірній променад» розпочинається. Я тогда снова рада бачиты. Взаимно. Взаимно. Скажи нам, будь ласка. Что за парад у тебя сегодня? Где брал такую форму очень красивую? Как обычно по поводу формы это коммерческая тайна. Такие профессиональные секреты знают. А ну вы уже раскрывали эту тайну. Я больше не буду. Праздник, я думаю, все знают. День защитника Отечества день, в принципе, не обязательно защитника отечества. Наверное, каждого настоящего мужчины в первую очередь. Потому что потенциально каждый будет защищать родину и всех женщин, которые живут в нашей стране, если будет такая необходимость. Ну, не дай бог, конечно. Счастья, добра, всем любви и, и спокойствия, чтобы до этого не дошло. Поэтому, собственно, я оделся. Как бы дух. Как одели, так и оделся. Как одели, так и оделся. В большей степени так, наверное. На самом деле просто атмосферу какую-то надо передавать э, этой тематике, хоть немножко поддержать. Людям нравится. Почему нет? Скажи, пожалуйста, ты вообще служил? Мне стыдно отвечать на этот вопрос. Значит, нет. Безумно логично, нет. Вообще, как ты считаешь, настоящий мужчина должен побывать в армии? Не хочу ничего сказать против нашей армии, но настоящий мужчина независимо от того, был он в армии или нет. Настоящий мужчина это... Это образ мышления, наверное, в большей степени. Поэтому мужчины стать можно, будучи здесь ходя по гражданке, не служивший. Все зависит от поступков. Я так думаю, да? Ну, это, наверное, это, наверное. Девушка должна. Это лучше меня знать даже наверное. Как собираешься сегодня развлекать публику? То бишь. Там были предназначены какие-то, наверное, призы для мужчин сегодня или нет? Во-первых, ну, призы, сюрпризы. Есть сюрпризы, о которых я пока рассказывать не буду, я думаю, вы это снимете. Конкурсы тематические, в первую очередь, опять-таки, военная тематика, армейская тематика, все это будет присутствовать обязательно, в обязательном порядке. Опять-таки, чтобы передать определенный дух военный какой-то тематический. Принято считать, да, что те, кто служили в армии, мужчины. Ну, поэтому будем держать эту тематику, гнуть эту линию до конца. Ну и, наконец, мне хотелось бы, чтобы ты с точки зрения мужчины, с своей точки зрения, пожелал всем мужчинам чего-нибудь хорошего в этой жизни. Пусть каждый для себя выберет что-то, то хорошее, что он заслуживает, то, что считает необходимым в своей жизни. И семимильными шагами идет к успеху. ни каким его не быть, и если он не ест, таки их. Ну, я считаю, что настоящий мужчина это тот, который в первую очередь рядом с ним будешь чувствовать себя как за каменной стеной. Давайте настоящими мужчинами цените, любите своих девушек, берегите их и любите. Кого привітали сегодня? Сюрпризы, подарунки для кого были предназначены? Ну, в первую очередь от своего папу. Он для меня всегда будет образцом идеала мужчины. Ну и своего мальчика, мужчины. да, настоящего мужчины, что в наши дни очень большая редкость. Зашла в магазин на днях, стоит очередь девушек, все шампунями, елем для душа. Все как положено. Не без этого. А ты? А я никого не приедала. Их Не расстраивайся. Значит, все будет. Жалеешь грушей, напинку и носки. Заключение черниговским зрителям парням. В смысле? Пожелайте что-нибудь хорошего. Оставайтесь постоянно настоящими мужчинами, и все у вас будет хорошо. Поспілкуватися з дівчиною, з її точки зору, почути, які ми повинні бути все ж таки справжні чоловіки, чи є вони у нас взагалі. Маша, скажи, будь ласка, чоловіки справжні, як існують? ти вважаєш? Звичайно, існують. Де вони існують? Я впевнена, що поряд з нами за позаду сидять справжні чоловіки. Сьогодні кожен чоловік в домі повинен бути захисником. І захищати свою кохану жінку. У тебе є такий чоловік, захисник твій власний? Звичайно, є, так. Кожен день я впевнююсь в тому, що він для мене є справжнім захисником. Скажи, будь ласка, ти його сьогодні привітала? Який так. сюрприз для нього був? Поцілунок зранку. А подарунок? Подарунок я вважаю подарунком себе для нього в першу чергу справжній чоловік по-твоєму яким він має бути який характер у нього повинен бути взагалі які властивості е, впевнений у собі впевнений у своїй е, професії у тому що він набрав в житті і звичайно бути сильним е, статним і напевно ж, бажаним для своєї коханої жінки а тепер взагалі Привітай, будь ласка, всіх чоловіків. Я думаю, їм буде приємно почути красиві слова від красивої жінки. Дякую, бажаю всім сьогодні стати захисником своєї сім'ї, професії і не забувати про те, що зараз в суспільстві нам не вистачає насправді сильних чоловіків, бо жінки стали сильніші ніж чоловіки. На жаль, тому бажаю вам, чоловіки, набратися мужності і стати для нас дійсно захисниками. Ты подарила своему мужчине? Ну во-первых, что? Я подарила ему то, что он хотел, но я не скажу, это секрет. А, -а, -а. а то, что он мне подарил, вот на Красота! Поздравляю, пожалуйста, всех мужчин Черникова с праздником! Мужчины Черниковые, я вас поздравляю с сегодняшним праздником! Всего вам, всего-всего! Я думаю, да. да. Для кого? Я думаю, для мужчин, которые служили в армии. А которые не служили, отбой. А да? Всем в зад. Да. Которые любят женщин. Которые мужественные. Ну, самое главное, что любят женщин. Я поздравляю всех мужчин с праздником. С счастья, здоровья, любви. Всего самого Красивень, а. девушки. А любимая женщина у вас есть? Нет, нету. Нет. Обидно. А вы хотите что-то подарить? Я? Вы хотите что-то подарить? Я могу вас только словесно поздравить. Но словесно меня уже поздравляют. Поздравь всех мужчин с праздником? Не, не хочу. Почему? Не умеешь говорить? Умею говорить. Не хочу поздравлять. Вітаємо, бажаємо вам залишатись найкращими, щоб ми почувалися разом з вами, найкращими жінками у світі. Нехай всім вам щастить. Програма променад» прощається з вами, але ненадовго ми наступної п'ятниці знову побачимось. У вас как-то критерий по этому поводу есть свой. А мы все лишь подстраиваемся под вас. Я сейчас как подкаблучник скажу. Че как? Я шучу. Ну, давай, на вид учись. Как No comment. No comment. Я тебя хочу поздравить. Можно? Я так вот хочу тебя поздравить.